Вам смешно? Как вам удалось покрыть всю сумму? У вас нет сбережений. Вы тратили зарплату на сиделку для тети. Я работала. И что делали? Брала разные подработки. Что теперь будет с господином Ку? Вы лучше переживайте за себя. Вас могут посадить в тюрьму за пособничество в растрате. Вы знали, на что потратил деньги Кудайон?